Едем в лес на пикник, будем жарить сосиски или просто посидим у костра? Неважно, главное, нам нужен костер. Чтобы не произошло такого, мы будем учиться правильно разводить костры. Нам потребуется лопата, дрова, лесник и сосиски. Правило первое. Запасись всем необходимым. Костер начинается с места. Его нужно очистить от горючих материалов, окопать и обезопасить. Затем собрать дрова, они по возможности должны быть сухими. Складываем костер. Вначале легковоспламеняемый материал, затем небольшие веточки, далее полежки покрупнее. И подносим огонь. Правило второе. Разводи правильно. Теперь можно наслаждаться теплом открытого огня, готовить пищу и предаваться неге. Правило третье. Отдыхай хорошо. Собираемся домой? Не забудь про костер. Для начала нужно сбить пламя и разворошить его. Затем залить водой, засыпать снегом или забросать землей. Тщательно затоптать место кострища, пока не перестанет дымиться. Крупные головешки можно закопать в яму. Правило четвертое. Убедись, что все потухло. Теперь можно ехать домой и ждать следующего пикника. Правило пятое. Отдыхай правильно.